Привет, друзья! В этом видео разговор пойдет о мультиметре Avon HDS 272. Обсудим его комплектацию и минимально посмотрим на его функционал. Поставляется прибор вот в таких вот чудных коробочках. Это немножко другая модель. Посмотрим, что здесь. В принципе, комплектация везде у нас плюс-минус одинаковая. Сумка с самим прибором, пробник для осциллографа и краткое руководство пользователя с прекрасным, но абсолютно нерабочим софтом от Avon. Он у них, к сожалению, всегда был такой и пока такой, к сожалению, остается. Так что возвращаем все это обратно в коробку и переходим непосредственно к самому прибору, который вот у меня уже лежит на столе. В этой сумке, по сути, находится вся комплектация этого прибора. Ничего дополнительного к нему нет. Все, что было, вмещается сюда. Посмотрим, что у нас здесь есть. У нас здесь есть пробник для осциллографа. Это 70 МГц пробник. Вот так вот поближе можно на него посмотреть. Вот так вот, я думаю, хорошо будет видно. Пробник достаточно хороший, добротный пробник. У меня такие пробники уже достаточно давно работают в других приборах, и показали себя они весьма положительной стороны. Работает хорошо, зажим, разве что немножко вот здесь на одном из них он подскрипывает. Провод не переломался. Помехозащита, в принципе, неплохая. Ничего лишнего провода у меня не ловят. Далее в комплекте у нас идет два вот таких провода BNC на крокодилы. Абсолютно непонятно, почему наши китайские коллеги решили сделать именно таким образом, положить в двухканальный осциллограф два кабеля для генератора и один кабель для осциллографа. То есть они как предполагали, что это для генератора, а это для осциллографа. Скорее всего, вряд ли. Я думаю, это просто какая-то экономия, видимо, или еще какие-то другие факторы, которые на это повлияли. Скорее всего, я думаю, они просто решили сэкономить и вместо дорогого пробника для осциллографа положили вот такую вот штуку. В комплекте к одноканальному у нас идет вот такой вот набор пробников. В комплекте к двухканальному плюс вот такой еще BNC с крокодилами. Есть у нас также в комплекте кабель USB-A, USB-C для зарядки и передачи данных. Я, если честно, еще ни разу мне не пришлось зарядить этот прибор при помощи USB. Я вытаскиваю обычно оттуда батареи. Здесь установлено два элемента 18650. Достаю их, вставляю в обычное зарядное. Оно правильно, хорошо их заряжает. И вставляю обратно. Кому-то, может быть, это покажется неудобным, но мне удобно именно так, и поэтому именно так я и делаю. Именно так поступаю. Далее у нас идет два пробника к мультиметру, и здесь вот к ним как раз у меня есть определенные вопросы. Во-первых, очень хлипкий провод, который, я думаю, нас покинет в ближайшее время. Такое ощущение, что там вообще минимальный диаметр медной жилы, и сама по себе изоляция, мне кажется, слишком мягкой, но я никогда еще такую историю не встречал ни в одном приборе. Скорее всего, просто сами по себе пробнички достаточно дешевые, они и внешне так и выглядят. Есть видны такие вот следы литья, неаккуратно все это дело, никто не заморачивался, не зачищал. Второй момент — это вот такой вот изолятор, который просто вот так надевается сюда. Я думаю, я его где-нибудь в каком-то приборе рано или поздно оставлю, потому что особенно вот на черном практически не держится этот изолятор, он просто туда-сюда ходит и все. Если взять какой-то более-менее серьезный прибор, то у нас всегда эти изоляторы вот таким вот образом накручиваются, и, естественно, они никуда не денутся, если он прикручен. Ничего с ним не случится. Откладываем эти пробники. Далее. Это сумка. Сумка сделана из такого грубого материала.
И я не могу ее назвать удачной, скорее, напротив, сумка мне показалась крайне неудачной. Почему? Ну, во-первых, материал, из которого она сделана, он прекрасно цепляет на себя пыль, грязь, все подряд совершенно к нему липнет. И я думаю, через какое-то время эта сумка станет просто хитом для стиральной машины и просто не будет оттуда вылазить. Несмотря на то, что прибор у меня недавно в эксплуатации, она уже выглядит серой. Вот эти вот поры, они забиты какой-то пылью, хотя прибором я именно этим пользуюсь не так часто. Если сравнивать, к примеру, с сумками от приборов предыдущего поколения, то здесь видно совершенно другое отношение к сумке. Тут даже серийник прибора стикером приклеен на эту же сумку. Она выполнена из такого очень плотного материала. Вот этой конкретно сумке вместе с этим прибором, который в ней живет, где-то уже лет 10 она активно у меня пользовалась везде, со мной ходила, бродила, и при этом она имеет вполне себе хороший внешний вид, ничего к ней лишнего не прицепилось, никакая грязь, ничего. Это первый аспект относительно сумки, а второй касается вот как раз вот этого чудного кармана. Дело в том, что как только мы в этот карман вкладываем какой-нибудь пробник, вот, давайте сюда его положим, то получается следующая ситуация. У нас вот этот BNC-разъем прекрасно контактирует с прибором. И я думаю, через пару месяцев вот такой вот эксплуатации, вот такого ношения, внешний вид прибора будет полностью испорчен как раз трением об эти разъемы. Так это я положил только один пробник сюда. Когда сюда вложено все, через эту сеточку аналогично царапается дисплей и все остальное. Очень неудачное решение, на мой взгляд. Было бы правильно сделать это из плотной ткани на всю площадь сумки, но почему сделали именно так, история умалчивает. Если мы опять же берем сумку от прибора предыдущего поколения, она гораздо более продуманная. Здесь у нас есть один отсек для пробников и второй отсек, в котором живет прибор. При этом оба отсека, они изолированы друг от друга плотной тканью, такой вот она бархатистая, но при этом, видимо, что-то еще внутри находится, что-то плотное, мягкое, что защищает у нас прибор от этих пробников. Почему они не сделали такую же сумку, как бы прибор не за $50, он стоит порядка $200, это 14 тысяч российских рублей на сегодняшний день, непонятно. Ну что ж, имеем то, что имеем, ничего страшного. Далее переходим уже непосредственно к самому прибору и посмотрим на его внешний вид. Что хочется отметить сразу. Корпус сделан, в принципе, очень добротно. Он нигде не скрипит, не люфтит. Очень монолитный, очень плотный, выполнен, на мой взгляд, из достаточно удачного, хорошего пластика. То есть, если сравнивать его с какими-то конкурентами на рынке, они обычно выполнены из гораздо более дешевых материалов. Есть какие-то сверчки, скрипы, люфты, и, в общем, это все портит мнение о приборе. Здесь этих проблем нет. Есть, конечно, небольшие огрехи из серии, когда у нас там, к примеру, синий пластик переходит в черный, то есть вот такие вот следы литья, они здесь все-таки присутствуют. Ну, это на самом деле мелочи жизни, на которые не стоит обращать никакого внимания. Да, есть здесь острые углы, вот здесь, в районе разъемов, почему их не закруглили, непонятно, и сразу обращаю на это внимание, потому что не исключаю, что каким-нибудь неаккуратным резким движением можно себе вплоть до того, что нанести травму об этот уголок. Ну, я думаю, что этого ни у кого не случится. Подставка вот такая вот трескучая. Она имеет фиксацию только под одним углом. И это достаточно удачный угол. Находится прибор удобно. То есть ты смотришь прямо в прибор. Не нужно как-то подгибаться, как-то ухищряться, чтобы словить картинку на дисплее.
А вот что касается дисплея, это стопроцентный хит. Я не устаю это повторять и не устану. Этот дисплей реально будет этот прибор продавать очень долго. Он очень яркий, он очень контрастный. Даже при мощном достаточно освещении сейчас в помещении, я думаю, прекрасно видно, насколько картинка яркая, насколько она контрастная. Следующий момент – это угол обзора. Здесь он, на мой взгляд, субъективно, я думаю, не меньше 150 градусов. Картинка вообще никак не бликует, никак не изменяет цвет. Может быть, чуть-чуть яркость, она где-то на каких-то критических углах меняет. Сам дисплей защищен у нас пластиком. В отличие от старого поколения, предыдущего поколения приборов, это реально классно, потому что если мы возьмем, опять же, вернемся к старому приборчику, который верой и правдой не служит, здесь матрица сверху, и в этом есть определенные проблемы. У меня был такой опыт, когда у меня пробниками в плотно упакованной сумке просто дисплей был продавлен. Это было очень грустно. Несмотря на то, что у нас все здесь защищено от каких-то царапин, но от давления, к сожалению, нет. Здесь у нас, скорее всего, если какое-то критическое давление оказать на дисплей, лопнет сам пластик, но дисплей под ним останется абсолютно в сохранном состоянии. Что касается меню. Меню здесь, на мой взгляд, специфическое и не очень удачно проработанное. Может быть, это связано с привычкой моей к прибору предыдущего поколения, где меню было выполнено такими вот выпадающими диалоговыми окошками, какими-то списками. Здесь этого нет. Здесь меню расположено внизу, вот так вот, в линию. И проработка его, на мой взгляд, оставляет лучшего. Почему? К большинству функций, которые нам нужны ежедневно, прямо здесь и прямо сейчас, добраться достаточно сложно. Возможно, повторюсь, это сила привычки. Я думаю, что те люди, у которых не было опыта общения с приборами предыдущего поколения, возьмут этот прибор, новое меню, новая навигация и очень быстро к нему привыкнут. Мне же было немножко сложно. Был определенный порог вхождения в навигацию этого прибора, и не постесняюсь этого и до сих пор, если честно, что-то там где-то путаю. Но, наверное, со временем это пройдет. По функционалу этого прибора что хочется сказать. У нас здесь есть мультиметр, у нас есть здесь осциллограф и генератор до 70 МГц. Мультиметр. Посмотрим на него немножко поближе. Во-первых, у нас мультиметр имеет разрядность 4 знака после запятой. Точность достаточно хорошая. Я его сравнивал с другими приборами, выполнял всевозможные тестовые измерения. Прибор показал себя хорошо. Но есть нюанс. К сожалению, здесь без нюансов у нас не обойдется. Прибор, прямо скажем, задумчивый. Я сейчас подключу пробники и покажу, как это выглядит. Включаем метр и замыкаем пробники. 1, 2, 3, контакт. И вот он пошел листать пределы измерения и только сейчас показал картинку. Повторяем. 1, 2, 3, контакт. На мой взгляд, это достаточно медленно, если не сказать, что слишком медленно. Мне вот этот, конечно, аспект в этом мультиметре не понравился. Можно, спора нет, перейти в ручной режим, установить предел вручную, вот 200 Ом, и 1, 2, 3, контакт. И сработал он достаточно быстро. Но при этом все мы понимаем, что если мы привыкли к автоматическому выбору предела, то можно рано или поздно прибор вольтметром или еще чем-нибудь сунуть не туда, куда нужно, и получить кирпич. Это, в принципе, все, на что хотелось бы обратить внимание в мультиметре. Ничего сверхъестественного, из ряда вон выходящего
в нем нет, просто хороший мультиметр. Далее поговорим о генераторе. Где наш генератор? Отлично. Что я хочу о нем сказать? Опять же, я здесь немножко уперся в меню, в навигацию по генератору. Хотелось бы чего-то более удобного. Когда мне хочется пользоваться вот этими клавишами для навигации, мне почему-то предлагают пользоваться вот этими. То есть, к примеру, я хочу выбрать другую форму сигнала. Полистаем странички. Это, кстати, как раз генератор произвольной формы. Еще что-нибудь поищем. Еще что-нибудь. Ага. Так, что-то не очень красивые какие-то формы. Давайте поищем что-нибудь более наглядное. Ну, вот есть, да, такие вот замирания. К сожалению, видимо, от них никуда не уйдешь. Ну, в общем, это что касается сигналов специальной формы. Есть сигналы стандартной формы, синусоиды, меандры, всевозможные пилы и так далее. Здесь мы можем указывать частоты, периоды, время, сдвиг относительно нуля, напряжения и так далее. Генератор хороший, достаточно хороший для этого прибора. Я, если честно, ожидал гораздо меньшего. Я думал, что будет вообще что-то там совсем простенькое, но генератор здесь действительно хороший. В принципе, что-то конкретное, если кого-то будет интересовать об этом генераторе, пишите в комментарии. Будем эту тему раскрывать, обсуждать и снимать, может быть, какое-то отдельное видео на тему генератора в этом приборе. Следующий у нас идет осциллограф. Сейчас я подключу генератор, и мы посмотрим на некоторые аспекты работы осциллографа. Он у нас автоматически определяет форму сигналов. Сейчас я два разных сигнала подал на два входа. И вот видим такую картинку. К сожалению, по умолчанию у нас триггер привязывается к какому-то из каналов. Зачем эта функция здесь впилена по умолчанию, мне не ясно. Это жутко неудобно, постоянно путает, тебе приходится лазить по меню, в дебрях меню, к тому же для меня неудобного, нужно искать, где это выключается, и, в общем, получаем вот такую вот ситуацию. Если мы просто берем один канал какой-то, неважно какой, то в автоматическом режиме нам быстренько сейчас нам покажет вот наш сигнал. Что касается навигации по самому сигналу, по самой синусоиде или что бы то ни было, тоже есть моменты в навигации, которые меня немножко смутили. Вот, допустим, нам нужно изменить напряжение, да? Смотрите, на мой взгляд, не очень удачно то, что оно меняется горизонтальным курсором, а не вертикальным. Мне бы было привычнее это делать вот так. А если мы хотим увеличить сигнал горизонтально, то мы прожимаем отдельную кнопку, и не поверите, вот вертикальными курсорами происходит изменение. Зачем это так было сделано, зачем так замудренно, неудобно, я не знаю. То есть для того, чтобы просто выполнить навигацию по сигналу, мне нужно выполнять какие-то сумасшедшие просто комбинации нажатия на клавиатуру, что на самом деле неудобно. Это субъективное, опять же, мнение, и оно, на мой взгляд, тоже имеет право на жизнь. В целом, осциллограф хороший, достаточно точно отображает подаваемый на вход сигнал, хотя и, по сути, он 8-битный. Вот, в принципе,
вкратце то, что я хотел рассказать об этом приборе. Если кому-то будет интересно посмотреть, что у него внутри, либо произвести какие-то дополнительные сравнительные, возможно, измерения, пожалуйста, пишите. Будем снимать новые видео, если это вам будет интересно. А на этом все. Спасибо за то, что смотрели. Всем пока.